Сотрудники двух ведомств МВД и Министерства образования и Коми проверили увеселительные заведения Сыктывкара. Они выяснили, соблюдают ли хозяева клубов так называемый комендантский час. О том, что увидели ревизоры в репортаже Натальи Литкевич. Пятница, 10 вечера. На столичных улицах из-за дождя пустынно. Первый визит проверяющих в компьютерный клуб «Сайгон». Мы здесь, собственно, в вашем клубе, поскольку сигналы были, что у вас здесь допускается нахождение несовершеннолетних. Сотрудница заведения заверяет, вход только по предъявлению паспорта. Инспекторы проверили у посетителей документы и убедились, несовершеннолетних здесь нет. Проверив мимоходом трактир «Пещера» и не найдя нарушений, комиссия направилась в микрорайон «Орбита» в одноименный клуб. Здесь у нашей съемочной группы возникли трудности. Охранники заведения категорически запретили снимать в помещении. Молодой человек, разрешение не видели, уберите камеру. Камеру уберите. Нормально говорят, Камеру уберите. Оказалось, им было что скрывать. Инспекторы встретили в заведении несовершеннолетнюю девочку. Она объяснила, работает здесь неофициально, официантом-стажером. Мама по телефону информацию подтвердила. А вот администратор клуба от сотрудницы открестилась. В другом ночном клубе «Космос» ситуация повторилась. До скольки у тебя, Виктория, рабочий день? Закрывается, так не понимаю. Закрывается, так не понимаю. А во сколько закрывается? Из разговора с несовершеннолетней выяснилось, она учится в колледже. На лето устроилась официанткой в ночной клуб. Девочка работает неофициально, работает с 9 вечера до закрытия «Космоса». В среднем, она сказала, заканчивает работу в 4 утра. Вот. Зарплата у них, как она пояснила, производится 1 раз в неделю. И из беседы с девочкой было выяснено, что практически во многих на сегодняшний день ночных клубах работают после окончания учебы официантками несовершеннолетние. Директор клуба Василий долго уверял ревизоров, 17-летняя девушка здесь не работает. Она у вас не оформлена официально. С чего взяли, что она работает у вас? Ну, потому что она у вас только что переоделась здесь. Она у вас была в униформе, стояла вот за барной стойкой. У нас любой человек может стать за барной стойкой. У нас фото раздается бесплатно сейчас по всем. Вы, давайте не юлите. Я не юлю. И руководству «Орбиты», и директору «Космоса» теперь предстоит объясняться с полицейскими и по факту нахождения несовершеннолетних ночью в заведении, и по факту их незаконного трудоустройства. Нареканий к деятельности и этих клубов, и некоторых других у стражей порядка немало. В «Космос» у нас, как правило, там совершается, мы выясняем по постфакту, когда несовершеннолетние становятся жертвой преступления в ночное время. А, как правило, администраторы что говорят? Что они проходят по подложным документам. Визит в клуб «Штоф» показал, охранники нередко пропускают посетителей по копиям паспорта, а то и по фотографиям документов на мобильном телефоне. А это тоже нарушение закона. Но в целом результаты рейда ревизоров порадовали. Ни одного несовершеннолетнего посетителя они не нашли. Видимо, дали свои плоды регулярные проверки увеселительных заведений столицы. Наталья Литкевич, Олег Костромин, телеканал Юрган, Сыктывкар.